Гордостью нашей компании является уличный светодиодный светильник, который призван заменить на улицах наших городов работающие сейчас традиционные ЖКУ и РКУ. Преимущества светодиодных светильников очень много перед традиционными, я назову только некоторые из них. Это низкое энергопотребление, и, соответственно, низкие пусковые токи, низкие нагрузки на трансформаторы, низкие нагрузки на кабели, низкие цифры в ваших счетах. Во-вторых, это высокая надежность, более 100 тысяч часов гарантированно будет работать без обслуживания, без ремонта. В-третьих, это высокая вандала и виброустойчивость. В Четвертых, это отсутствие необходимости утилизации. И Пятое, наверное, самое главное отсутствие необходимости обслуживать этот светильник. Здесь не нужно покупать запчасти, дроссели, лампы, не нужно держать специалистов для их обслуживания, не нужно вызывать вышку дорогостоящую. Может быть у вас возникнет такой вопрос, почему ваш светильник светодиодный лучше других аналогов китайского, скажем, производства, тоже светодиодный светильников. Попробую вам рассказать и показать. Вот наш светильник. Вот такой красавец. Отличительной особенностью, самой главной такой вот особенностью нашего светильника является корпус его, который, кстати сказать, запатентован. Этот корпус выполнен из алюминия, это монолит. Этот монолит обеспечивает очень высокую герметичность. Здесь нет никаких болтов, винтов, и открывающихся частей. Здесь все залито. И можно, так сказать, быть уверенным, что тут не будет никаких насекомых, здесь не будет никакой пыли. Этот светильник через несколько лет будет выглядеть так же, как и сейчас. Этот корпус является теплоотводом, это радиатор, это теплоотвод, который обеспечивает отвод тепла от светодиода. Те, кто интересуется темой светодиодных светильников, знают хорошо, что отвести тепло от светодиода – это проблема номер один. Если это выполнено неправильно, то светильник работать долго не будет. Мы эту проблему решили. Кроме того, удачный корпус и хороший теплоотвод позволяют нам увеличить диапазон температуры эксплуатации светильника до плюс 55 градусов. То есть, насколько мы знаем, аналоги наши, другие производители такой цифры не могут похвастаться. Все это вместе дает нам основание увеличить гарантийный срок эксплуатации нашего светильника до 5 лет. Мы спокойно эту цифру пишем в паспорт своего светильника и знаем, что он нас не подведет, и клиент может быть спокоен, что у него не будет головной боли с нашей продукцией. Мы украинская компания, мы не перекупщики, мы производители этих светильников, мы никуда не деваемся, мы на рынке уже больше 10 лет. Купив наш светильник, вы можете рассчитывать на наш сервис. В нашем светильнике 60 светодиодов, по 130 люменов каждый, общий световой поток 7800 люменов. Вот они, смотрите, какие красивые. Мы выпускаем светильники двух видов. С кривой косинусной и полуширокой. То есть для непосвященных людей могу сказать, что косинусная это для освещения дворов, площадей, может быть, автозаправочных станций очень хорошо, предприятий. А полуширокая это светильники хороши для освещения дорог, вот улиц. Внутри вот здесь вот под стеклом, под поликарбонатом находится шильдик. На этом шильдике на каждом светильнике написан индивидуальный номер. То есть, если, не дай бог, его кто-то, допустим, украдет, ваш светильник или еще что-то такое случится с ним, то по индивидуальному номеру его можно будет идентифицировать, и это скрыть будет невозможно. Я, как руководитель предприятия, уверяю вас, что если вы купите наш светильник, то вы не разочаруетесь, вы будете довольны. И у вас не будет никаких проблем в течение всего периода эксплуатации.